Здравствуйте, уважаемые друзья, уважаемые трейдеры. В этом видео мы познакомимся с торговой стратегией Форекс, которая называется «Внутридневное золото». Более подробно с ней, как всегда, можно ознакомиться на сайте strategiefo.ru. Там же скачать дополнительные индикаторы к данной стратегии, а также шаблон для терминала МТ4. Итак, для начала давайте скажем, что стратегия предназначена для золота. Торговля по золоту здесь идет. Временной интервал 15 минут. Следовательно, сделок достаточно много. Будьте готовы к этому. И также нам потребуются следующие индикаторы. Ну, во-первых, это индикатор фильтр CCI, он в отдельном окне расположен с добавленными уровнями 100 и минус 100. Также нам потребуется индикатор Half Trend 2 и индикатор TMA with Distances. Их нужно два здесь установить. Ну, все это более подробно описано у нас на сайте в статье по данной стратегии. Теперь, собственно, условия на вход в рынок. Начнем с примера на продажу. Главным сигналом является смена цвета индикатора Half Trend. То есть, если происходит, здесь мы рассматриваем пример для продажи, если происходит смена цвета синего на красный, и все это происходит над центральной линией индикатора TMA, мы уже получаем предварительный сигнал на вход в рынок. Остается только определиться с вариантом входа. Их у нас здесь 3. Теперь, если после этого пересечения цена уже дошла до центральной линии, то мы больше этот сигнал не рассматриваем. Ждем новой смены цветов и только потом опять рассматриваем этот вход. А если не доходили, то еще пока все нормально. Теперь, если цена до того, как изменить цвет, касалась самой верхней линии, то есть пунктирной красной верхней линии, то нам достаточно того, чтобы индикатор фильтр CCI опустился просто ниже своего уровня 100. И это уже является сигналом на вход в рынок. Если он касался только нижней красной пунктирной линии, то нам нужно, чтобы индикатор CCI опустился ниже уровня 0. Не обязательно прям ниже уровня минус 100, но ниже уровня 0. Если этого касания к этим линиям вообще не было, а смена цвета произошла, то нужно, чтобы индикатор, ждем, когда он опустится, индикатор CCI, аж ниже уровня 100 и нарисует такую красную зону. Это обязательное условие. Теперь, здесь, как видим, мы касались все-таки данной линии. Это нижняя красная пунктирная линия, следовательно, нужно было опускаться ниже уровня 0. Здесь это произошло, заключаем сделку на продажу, стоп-лосс устанавливается выше максимума локального от индикатора Half Trend и не меньше 40 пунктов он должен быть. Здесь, как видите, здесь было расстояние меньше 40 пунктов, поэтому поставили ровно 40 пунктов. При достижении центральной линии сделка в любом случае переводится в безубыток. Также, если эта центральная линия дальше, чем размер стоп-лосса, то просто переводимся в безубыток при достижении именно уровня стоп-лосса. То есть здесь 40 пунктов в положительной зоне, сделка бы перевелась уже в безубыток. Ну, а Take Profit составляет ровно 2 стоп-лосса. В данной ситуации это 80 пунктов, мы его здесь и достигли. Пока у нас имеется сделка, которая не переведена в безубыток, новые сделки в ту же сторону мы не рассматриваем. Это что касается продаж. Теперь давайте посмотрим на покупки. В принципе, здесь те же условия, только здесь будем рассматривать мы отбои от зеленых пунктирных линий. То есть, если происходит отбой от самой нижней, то нам достаточно выйти выше уровня минус 100 индикатором CCI. Если происходит отбой только от пунктирной линии, а нижнюю мы не касались, только от верхней пунктирной зеленой линии, нужно, чтобы индикатор CCI вышел выше своего уровня 0. Если касаний вообще не было, а смена цвета произошла с красного на синий от индикатора Half Trend, то нам нужно дождаться, когда индикатор CCI окажется выше своего уровня 100 и нарисует такую зеленую зону. Вот что касается основных условий. Теперь, опять же, точно так же мы устанавливаем стоп-лосс после входа ниже Half Trend минимума, но не меньше 40 пунктов. Опять же, вот наши 40 пунктов. При достижении центральной линии мы бы переводились без убыток, но, как видите, здесь 40 пунктов были пройдены раньше, поэтому мы перевелись еще здесь, то есть при достижении 40 пунктов в положительной зоне, а Take Profit у нас равен 2 стоп-лоссом, то есть 80 пунктам. Вот, в принципе, и все условия. Да, и еще один важный момент. Если мы здесь вошли, получили бы, например, стоп-лосс, пока индикатор CCI не опустится ниже уровня минус 100, мы новую сделку в том же направлении рассматривать не можем, даже если будет смена цвета с красного на синий или синего на красный, а потом обратно с красного на синий. То есть обязательно индикатор должен выйти ниже уровня минус 100, только потом опять ждем выхода и новый сигнал в ту же сторону. Вот теперь уже точно все. С вами был Сергей Гаспарян. Спасибо за внимание. Всем успешной торговли. До свидания.